Приветствую, с вами Алекс венга и Денис, Денис Примаченко. Мы сейчас находимся в Таиланде и обычно я беру интервью у миллионеров, у людей, которые там, ну, уже, то есть, там деньги девать некуда. Сейчас, собственно, мы записываем это интервью у Дениса дома в, в, Таиланде. Он такой перспективный, начинающий. Начинал у нас с истории с личным помощником. Скажи, Денис, у тебя были сомнения до того, как ты вообще попал в нашу команду, вообще в вот этот мир, вот этого инфобизнеса, вообще чем ты занимался до этого? А, ну, я до этого занимался в продажах, работал, то есть работал в крупном магазине бытовой техники, подбирал телевизоры, вот. Ну, и, и ну, полтора года занимался этим, перед этим еще год работал в компании, занимался прямыми продажами, то есть эти вот такие ребята ходят с сумками на плече, там куча всякой косметики, кремов разных, и вот я вот людям, можно сказать, да. По метро ходил? Нет, по метро не ходил, я это, там в больничке, офисное здание, ну, на самом деле, как бы, работа, да, вот, звучит странно, но на самом деле это колоссальный опыт, потому что вот, на тот момент для меня было подойти к незнакомому человеку, еще что-то ему продать, это вообще было что-то вот из разряда космоса. Ну, это был хороший опыт. А, а вот по поводу того... До того как я попал в команду к тебе, я вообще вот как бы мне моя работа не так и а так надоела. Это, там, я потом переехал еще в Львов, там вообще график ухудшился, то есть для этого Мукачева работал. Я получается приходил на полдесятого утром и в 9 только рабочий день заканчивался. Приходил домой и вот кроме желания сходить в душ, что-то поесть и упасть на кровать, как бы вообще никаких желаний не было мне реально это надоело, я уволился, вот так, рубанул с плеча и начал искать работу в интернете, и начал писать э, интернет предпринимателя вот кого я знал, за кем уже следил, э, и вот написал тебе. ну на самом деле было страшно, потому что не было уверенности, что я смогу как бы начать в интернете э, зарабатывать. То есть до этого я как бы, пробовал там сайты, еще что-то, но ну, ничего не получалось самостоятельно. И вот, ну, я тебе в скайпе написал, я участвовал в турнире четвертом по вебинарам. Вот тогда я слился, потому что с работой не получалось совмещать, и плюс мне как бы, ту тему чуть-чуть выбрал. А, не готов был, скажем так, наверное, быстрее. А, и получается, что вот, ты мне ответил, там скинул, вот, надо там пройти два теста, я заполнил, потом мы с тобой созвонились, как бы, и получилось, ты меня взял на испытательный срок. Вот, ну было поначалу действительно как бы тяжеловато потому что вот совершенно как бы новая сфера незнакома и вот это одно дело видеть со стороны вот эту кухню по бизнесу да, mm -hmm. вот, то есть как люди вот делают э, лончи там снимают видео вот ты как бы видишь обертку да вот то что вот их относят. а другое дело находиться изнутри когда ты начинаешь понимать уже видеть вот, суть всех вот этих процессов и каково оно оказалось на самом а деле но на самом деле оказалось очень круто, потому что вот приходит понимание, что вот как это работает. Mm -hmm. То есть раньше как бы вроде ты смотришь на это все и вроде как бы понятно, да, что они делают. Но ну, под этим есть более глубинный смысл, то есть эти маркетинговые технологии, работа с клиентами, работа с подписчиками. Одна только подготовка вебинара чего стоит, например, вот как вчера мы подготавливали, там, а -а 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 -а". Да, там ну, реально мозговой штурм, там вот, решение принимать, потому что действительно важный вебинар, и от него зависит там вот как там дальше там, будет тренинг, то есть запуск и так далее. И ну но это на самом деле круто, и вот я тебе скажу. По секрету, я, у меня вот отец, он занимается столярничеством, у него свой цех. И вот я как-то еще до того, как я попал, интересовался темой Ютуба, немножко как бы, там, на чужих видео типа зарабатывал, потом эту лавочку прикрыли, я вот обратился к отцу, говорю, давайте типа, развивать YouTube канал вот, К моменту, когда я уже полгода у тебя проработал, вот уже увидел, все это как изнутри работает, я подошел к отцу с предложением, говорю, давай сделаем инфобизнес. Ну, я не видел, чтобы кто-то продавал курсы по солярничеству. Ну, у нас уже был как бы YouTube-канал, там трафик был, вот. Ну, батя как бы как минимум шей пропустил, ну, я думаю, ну, ладно, там. Ну, это еще поколение такое, да. то есть они... Это ты такой, везла, давай, там, подписчики, продукт сделаем, а давай, давай, Да, да. окна рубить надо. Да? да, он этого не понимает, да, у меня там заказы, мне надо, там, окна, двери делать. а ты мне тут с каким-то инфобизнесом, типа, суешься. Ну и ладно, я как бы думаю, ну если я не сделаю, то это с места не тронется, я вот дал, у нас сайт был, вот батя до этого уже писал статьи, получается, а я дал сайт фрилансеру, мне сделали книгу, я сделал лендинг, начал с YouTube гнать туда трафик, написал как бы небольшую серию писем, собрал небольшую базу и вот мы базу используем одновременно для продвижения канала. То есть как бы, вот, вы новое видео, мы делаем посылку, сразу видео там стоп дает просмотры. То есть, как бы, такая вот синергия получается. То есть вы e-mail залинковали с YouTube, YouTube, да. То есть у нас вот это заплаты перелинкованный, и у нас вот за счет этого сейчас вот, вообще, вообще сумасшедший рост канала. То есть если в прошлом, вот сейчас в ноябрь, так, да, если в прошлом октябре канал дал что-то около 20 тысяч просмотров, то в этом уже 170. 170 тысяч? Да, 170 тысяч. Сколько времени ушло на раскрутку канала? А, ну смотри, я начал заниматься вот в сентябре, сначала сентября сентябре, в августе этого, этого года. Прошлого. А, прошлого. То есть в августе у нас было 10 тысяч просмотров, там было пару видео, они давали какой-то трафик там, ну вот за месяц 10 тысяч. Уже в октябре этого у нас было 170, то есть 17 раз. Uh -huh. за год. Мы собрали базу, получается, э, там 5700 уже подписчиков в Джесклике, плюс на канале 8000 подписчиков. Uh -huh. Слушай, а вот это умение разбираться вот в этих сервисах врожденное вообще или как? А он, ну как-то так получилось, у меня просто в детстве купили первый компьютер, И он был очень глючный, короче. Я вот это... А я любил играть в игрушки. Я вот это начал ковыряться, короче, как это гномку нет кузнец 95 уровня. Ну, я как бы в онлайн игре не играл. Ну, школа там, по детству начал разбираться, то есть там начал Windows и перестанавливать. И так получилось, я как бы в них понял, как оно все работает, и в принципе теперь оно мне легко дается. Ну, на самом деле, то есть вот, ну, сейчас можете вы слушать, да, и вы думали, вот ты там научился там с детства. На самом деле у меня родители, у меня отец сам монтирует видео, загружает их на YouTube, сам пишет статьи на сайт. Uh, у меня мать ведет свой виде видеоблог по кулинарии. Она та также сама все снимает, сама все монтирует, загружает на YouTube. Вот. Про папу-то я слышал про Стальянович, но про маму, то я чувствую, у вас такая YouTube-семейка. Ну да, я их всех подсадил, короче. Ну, сначала они все критически относились, они вот там, ну, мама, мать там, когда я вот эту книжку собирал подписчиков, ну что там, кто закупил вашу книгу? Я говорю, да не книгу мы будем продавать, а курс. Мне хлеба надо купить, да, а потом, ну, короче, батя курс вообще не стал записывать, продажам, вот, нет, типа, не продавец. Ну, я все-таки настоял на своем, у нас там даже небольшой конфликт был. Говорю, типа, ну, если не хочешь, занимайся сам Ютубом, каналом, я не буду. Хлопнул дверью. Да, но он через несколько дней подходит, говорит, ну все, у меня там как бы, классный заказ по кроватям, я, я запишу курс по кроватям. Отлично. Сделали курс, на тот момент у нас было 1200 подписчиков. Так. Мы организовали небольшой конкурс, разыграли три копии бесплатных, заинтересовали нашего аудиторию. Три копии кровати или три копии курса? Три копии курса. Понятно. Вот. Заинтересовали аудиторию и вот продали за неделю нам 25 тысяч. 25 тысяч долларов рублей, mm -hmm. а долларов или евро. Если бы, да. Ну, курс недорогой, всего лишь тысячу рублей. Ну, сам факт в том, что первый результат самостоятельно не на самом деле. Все, ты теперь можешь обучать инфобизнесу, как зарабатывать 25 тысяч рублей в месяц, как это делают практически все мои знакомые. Первую тридцатку заработал. Ведь я теперь могу этому обучать. Ну да, почему бы нет, если интересно. Ну, на самом деле, таких просто хлопцев-то Слушай, а вот как, как, в какой момент ты перешел э, переключиться из вот из старой жизни в новую жизнь, да, потому что ты сейчас в Таиланде. А, ну, как бы для меня это, ну, понятно, что как бы, вот, не знаю, как на дачу съездить, да? Для меня уже тоже. Для да, тебя ну, вот, ты помнишь вот этот момент, когда ты решился вот вообще включиться вот в эту ну, новую да, жизнь? да, это было недавно. Ну, на самом деле, как бы два этапа было. Первый этап, это еще учился в универе, я нашел твой ЖЖ. Вот, и все началось с твоего ЖЖ. Как интересно. Да, там, вот эти посты, что-то с путешествием, я загорелся. Позже через тебя я узнал, там, о Артеме Мельнике, там, его передачи, то есть, начал его смотреть, начал Вадикин своих бизнесменов, путешественников смотреть. Ну, он, кстати, здесь где-то на острове живет, да. причем на Майнаме он уже где-то. Да, он на пятом Майнаме. На пятом Майнаме, ну, поедем еще к нему, не пересадимся. И получается, ну как бы, вот у меня было вот такое желание, мечта начать жить э, там где-то в теплой стране, где нет зимы, потому что я холод не переношу, мне он вообще не нравится. Uh -huh. и... и... и вот этот самый момент, тебе холод не нравился, ты да, начал зарабатывать, читал посты, ЖЖ, меня, других, uh -huh. еще там вот. товарищи. Ну, было желание, но я... Внутренний был к этому как-то не готов что ли. Вот момент готовности, ты помнишь, когда это у тебя щелкнуло, все, еду, пофиг. Ну да, это было этим летом. Я, я даже весной. То есть я, я изначально планировал уехать весной, э, потом обстоятельства как бы не сложились. Я переложил на осень. Э, и вот тут как раз вот благодаря продажам курсам это более чем на 120 тысяч продали, я отложил э, денег на билеты, как бы на первые месяцы жизни. И я все. Я, короче, психанул, все, я еду, я купил билеты, сообщил там родителям, говорю, все, я, короче, еду в Таиланд. Они, когда? Тогда-то, тогда-то. Они два меня отговаривали, говорю, поздно. Змеи я... покушают, словом раздают. Да, я говорю, поздно, я уже билеты купил. И, ну, типа, ну, ладно. Потом я им говорил давно, что я уеду, они как нормально к этому отнеслись. А, ну, было страшно, на самом деле, очень было страшно. Вот, и, ну, я сейчас понимаю, что на самом деле ничего сложного нет просто взял и сделал. То есть mm -hmm. если вы хотите жить там где-то на острове, просто найдите источники удаленные источники, создайте бизнес, это это не сложно. Просто надо знать технологии. Ну мне обязательно бизнес вот в принципе либо да, либо mm -hmm. работа в команде. Работа в команде, где вы будете развиваться и в дальнейшем этот опыт сможете как бы, перенести на какие-то свои проекты, либо ну ну, просто для всех э, по-разному я вижу, что то есть для кого-то распилый бизнес создать, да, то есть мне для того, чтобы создать бизнес, нужно месяц на самом деле. Ну да. Просто наша команда в Да. Да. У нас новая идея. Мы будем делать конференцию по гениальности. Ну взяли и сделали, да, то есть как бы. Вот. Не самый, кстати, прибыльный проект был, далеко. Вот, были, ну, как бы, другие истории там. Ну, вспомни, там, тоже там Тета Хиллинг участвовал, запустили. прям как по маслу пошел, да. вот. Да. вот. А Кому-то, кстати говоря, ну, то есть, вот, какая-то профессия, вот, начать с профессии, потом там, маму, папу запродюсировать, ну, очень даже здорово, там, Алексей Ольга Валяева путешествует на да. да, в, в третьем турнире. 3.1, если точно быть, два с половиной года назад это было. Вот как раз таки она автор, он продюсер, то есть у них все семь... все в семье, то есть весь бюджет в семье все нормально, отлично. Mm -hmm. Книги вагонами отгружают, прям вообще молодец. Но ну, это на самом деле интересно, вот и когда вот есть компаньон, гораздо проще, чем самому тащить все это телево. То есть я по сути да, вот я как бы вот наш контент сосон я как бы тоже по сути выполняю роль помощника плюс продюсера, то есть на мне вся техническая часть. Плюс я занимаюсь маркетингом. Есть, ну, в принципе, мне это интересно. Я вижу, как делаешь это ты. Я как бы по-своему это моделирую, пробую. То есть, и оно получается ну, на самом деле. Папа сегодня зажигаем на вебинарах, поставьте плюсики, да. Если бы, я, я, я два онлайн-мероприятия с Усом провел, я что я больше проводить не буду. <laughs> Это больше нервов, чем результата. Ну, если вы через видео продаете хорошо, то mm -hmm. пусть тебя буду через видео. Да, в принципе, такой формат, отца устраивает, меня устраивает, все нормально. Слушай, ну классно. А, ну, поскольку мы в, обычно все-таки эта передача входит в цикл секрет из мастеров. Санграда. И ты один из мастеров Санграда. Действительно, на тебе очень многое держится, и это очень такая действительно ответственная должность. Потому что ты как и технический гений сейчас у тебя уже у, своего, у самого помощника, то есть как ну, структура наша разрастается, захватывает весь мир. Но что вот интересно, да? То есть мы обычно разыгрываем какой-нибудь подарок, курс. У тебя, по-моему, есть часовой вебинар на тему YouTube. Да, есть такое дело. Да. И обычный конкурс в секретах мастеров, если тот, кто напишет максимальное количество инсайтов. Что такое инсайт? Это озарение, что вас что-то щелкнуло. То есть вы увидели что-то прочитали между строк в сегодняшнем интервью Дениса, и вы поняли, что Блин, надо этим еще поделиться. То поделитесь прямо в комментариях под этим видео. Тот, кто напишет больше всего, получит от нас с Денисом вот этот вот часовой. А, Мастер-класс а, по тому, как а, действительно привлекается из YouTube. Если захотите, и зажгитесь после этого мастер-класса еще Там у нас есть а, еще очень много интересных а, классных действительно, а, семинаров, тренингов, которые вы можете также освоить и получать такие же результаты, жить вот, среди банановых листьев, как живет Денис. А а среди тайцев. А, среди тайцев, да. Они очень позитивные. Честно говоря, они... Очень солнечные. Они очень такие позитивные-позитивные. Я, конечно, роботики тоже люблю. Вот. Ну, с тальцами вот ты выходишь, ты утром идешь, и тебе все рады. No. Такое ощущение, говорит, у тебя есть день рождения. А В Москве заходишь в метро, и ты всех обидел. Да, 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 да. Все идут на войну. Знаешь, черными полосками намазаться, все, все круто. Но если вы позитивные, если вы умеете читать между Строк, то напишите, что вы прочитали, какие максимальные количества инсайтов и одарений, выписывает, и Денис вам подарит. Мастер свой мастер-класс по Ютубу, да, и победители мы обязательно объявим. Ну что, на сегодня это все. Хочешь что-нибудь пожелать тем, кто еще думает, сомневается насчет быть помощником, вообще вписываться во всю эту историю? Хочу посоветовать просто не думать. Если вы чувствуете, что вы еще не созрели к своему собственному бизнесу, но у вас есть желание как бы участвовать в каких-то бизнес-проектах, вот, в качестве помощника, то идите, делайте это, потому что это тот шаг, который поможет вам выйти на новый уровень. Потому что работать на работе, где ты все знаешь, все для тебя привычно, и вот сейчас кризис еще и сократить могут, как бы это одна история, это история как бы оставаться на одном уровне. Когда вы идете вот в ту сферу, где вам это незнакомо, и у вас есть желание развиваться. Вы автоматически повышаете свой уровень экспертности и ну, сможете вот так же, как и мы, путешествовать э, жить, не знаю, в Таиланде, а не сидеть сейчас в теплых носках штанах и шапки и шапки, и за компьютером. Да не, ну у нас разные люди смотрят. Я уже утрирую, но конечно, немножко стебемся, в том числе сами над собой, потому что я сам из Томска, я прекрасно понимаю, что такое зима минус 45 или минус 47, когда ты выходишь так, 20 раз подумаешь, прежде чем выходить на улицу вообще. Вот. Живите свободно, живите так, как вы хотите живите новой жизнью с вами Алекс Оленько и Денис Примаченко увидимся да пишите внизу в комментариях выполняйте задания да и ваша жизнь может измениться